З настанням весни відбувається загострення так званих сезонних захворювань, до яких в першу чергу відносять захворювання шлунково-кишкового тракту, особливо це захворювання шлунка та кишківника. Для того щоб попередити розвиток захворювання, Ірина Васильівна радить дотримуватися декількох простих профілактичних заходів. Заболівання краще проводити профілактичні мероприятия, ніж потім лічити уже дане заболівання. Для того щоб і Обострение заболевания, значит, нужно соблюдать несколько простых мероприятий. Первое. Не бросаться в крайности. Ну, например, ни для кого не секрет, что весной у нас есть пост. Есть определенное количество людей, которые постятся. С одной стороны, это замечательно для человеческого организма, это разгрузка всех органов и систем. Но есть определенная категория людей, которым отказ от определенного вида продуктов не показан, который может способствовать развитию заболеваний. Но если человек осознанно, сознательно все-таки решил поститься. Я могу дать несколько рекомендаций. Это в основном касается не употреблять в пищу сырые овощи и фрукты. Ну то есть отдавать предпочтение продуктам термически обработанным. Чаще всего это варка. Или запекание. Например, там этот же жбуряк. Готовятся разнообразные винегреты, то есть в отварном виде или в печеном виде. Заболевания желудочно-кишечного тракта не терпят абсолютного голодания. Поэтому устраивать разгрузочные дни, не употребляя ничего в пищу со стороны медицины, это тоже противопоказано. То есть небольшое количество пищи с определенным интервалом времени, то есть режим у людей, которые страдают заболевания желудочно-кишечного тракта, он, рацион должен присутствовать. То есть режим Не менше трьох разів в день прийом в пищу. ну а вже яка піща, в принципі, це пацієнт визначає кожен сам для себе. Близько 25% дорослого населення лозової в тій чи іншій мірі страждають на захворювання шлунково-кишкового тракту. Детей, ну этот процент немножечко меньше, он зависит от возраста пациента. Чем ребенок меньше, заболеваемость, естественно, немножечко меньше, ребенок растет, употребляет продукты питания, те, которые употребляет семья, и потихонечку приобретает заболевание. Тож, чтобы не допустить захворивания у детей, батькам необходимо следить за тем, чем все ж таки харчуются их доньки и сыны. На самом деле, конечно, родители у нас сейчас стали уже значительно более ну, развиты в этом плане, прислушиваются к мнению докторов, сто процентов нельзя этого сказать, но такой процент значительно стал выше по сравнению с прошлыми годами. Ну, то есть уже ни для кого не секрет, и все уже прекрасно понимают, что, ну, например, сухую вермишель, типа мевены, давать ребенку кушать нельзя. Если там иногда заварить эту то есть термически обработать, ничего в этом страшного нету. но сухую уже идя по улице в принципе не видно, чтобы ребенок шел и кушал сухую вермишель. этого нету. И точно так это ну, не совсем качественные допустим там конфеты, которые окрашивают язык. вот ребенок употребляет леденец. А после этого язык синего-красного цвета, но ну это даже э, под, ну, человек, который далек от медицины, и он понимает, что это ненормально, этого не должно быть. Поэтому, в принципе, я же говорю, сейчас родители ну, стараются, прислушиваются к мнению медработников и стараются деткам все-таки самое лучшее. До сезонних також відносять захворювання печінки підшлункової залози. І найчастіше за словами Ірини Васильівни, у розвитку загострення захворювання винні самі люди. Є определенные праздники, застолья, дни рождения, на которых ну, люди позволяют себе лишнего. Употребление в пищу продуктов жирных, с майонезами. Попадая на какой-то день рождения, ну, вдруг вот происходит вот такая вот ситуация. И идет обострение заболеваний. Протягом многих лет медики зазначают выпадки загострения захворювань, связанных с вням у їжу продуктів, які містять нітрати. Я хотіла ще звернути увагу, що, на жаль, ну, це не тільки в останнє время, а вже багато, на протязі багатьох лет ми отмечаємо обгострення захворювань, связанных з употреблением в пищу, ну, допустим, починається новий сезон огірці. И были случаи отравления нитратами как у взрослых людей, так и у ну, более маленьких пациентов. Ну, то есть, конечно, быть 100% уверенным, что это именно отравление нитратами нельзя, но нарушение со стороны печени, поджелудочной железы, это было. Есть категория, ну я так думаю, производителей, которые беспокоятся о своем имидже, которые следят за тем, что они производят, как обрабатывают все. Но может быть даже это, вы знаете, и не связано именно с тем продуктом. Но ведь каждый человеческий организм индивидуальный, и для одного, ну, допустим, он съел этот молодой огурец, да, и ему ничего нет, а рядом с ним сидел точно такой же комплекции, точно такой же ел огурец и произошло отравление. Ну то есть все зависит от того, какой организм. В осінньо-зимовий та зимово-весняний період загострюються судинні захворювання. Зокрема, це стосується захворювань периферійних судин. Саме в цей період пацієнти проходять курс лікування, отримують судинну терапію. Не менш важливе значення має і той факт, що люди, відчувши тепло, починають по-весняному одягатися. Хоча за вікном далеко не весняна погода. Немаловажне значення має… отказ населения от ношения, ну, например, э, шапок, э, то есть уже как будто бы на улице стало более теплее, особенно молодежь э, отказываются, э, ну, раздеваются, так бы сказать, отказываются от ношения шапок, и, конечно, в этот период немножечко возрастает процент заболевших на острые респираторные заболевания, отиты, э, воспаление ух, Гаймаріти, ну тобто вот вот, проблеми. Тож, аби з настанням весни не допустити загострення хронічних захворювань, необхідно дотримуватися декількох простих та дієвих правил. Первое это не злоупотреблять ранніми овощами і фруктами. Количество овощей і фруктів ранніх самих перших должна бути дозированные. Второе. Следите за температурой окружающей среды ну и взвешивать все за и против ношения или не ношения головного убора. Если вдруг у пациента есть какое-то хроническое заболевание желудочно-кишечного тракта, то нужно обратиться к своему доктору и провести противорецидивное лечение, если это необходимо.